Здравствуйте, друзья! Вчера, дослушал стрим мастера в ночи, и потом пошел, в другую комнату попить водички. Захожу, и в тиши ночной, явный вот этот вот мощный стоит техногенный, я его называю так, фон. Сейчас поясню, в чем, собственно, вопрос. У меня как раз недалеко от дома стоит вот так называемая, я ее так называю, царь-мачта. Вот эта палка, которая везде у нас понатыкана в большом количестве. Вот у меня она какие-то имеет совершенно мощнейшие масштабы. Я не раз думаю, куда вы еще на нее что-то вешаете? Я такого на самом деле редко где больше встречал пока что. То есть они ее утыкали вообще от и до полностью. Я думаю, скоро, наверное, под тяжестью всей этой хренотени вашей она, наверное, рухнет сама уже, потому что выглядит совершенно монструозно. Так вот, на самом деле, я не знаю, к этому делу все по-разному относятся. Даже в эзотерических кругах люди как-то многие особого значения не придают. Кто-то вообще усмехается, что, мол, вообще париться не почему, чего вы тут разводите какую-то, как это модное слово у нас, да, конспирологию. Но не знаю, тут, конечно, опять же, дело сугубо индивидуально. Единственное, что могу сказать, что несколько лет назад, когда я еще вообще ни сном, ни духом о каких-то вот этих вот процессах, которые происходят сейчас, о каких-то там потоках информации, которые стали доступны вот в это время, которые дают определенную почву для размышлений, какую-то картину. Вышел я прогуливаться, и смотрю, устанавливают эту, палку. Это было так в новинку, диковину, до этого не видел. И у меня сразу внутри, прям сразу возникло стойкое ощущение того, что это что-то не очень хорошее. Я бы даже сказал, определенного рода отвращение. Я обратил внимание человека, который со мной был, на это дело. Собственно, спустя эти годы, которые прошли, вырисовывается у нас вот такая вот интересная картина касательно вот этих условно мачт. Не знаю. То, что определенный звук есть, я не знаю, мы же все по-разному все-таки воспринимаем. То есть я слышу вот этот фон, условно, очень хорошо. Я долго пытался понять и вычленить, то есть не обманываю ли я, действительно ли это вот эти вот штуковины, скажем так, виноваты в происхождении этого звука. И другие люди, которых я обращал внимание в разных местах, причем на вот эти вот такие вот фоны, они тоже их слышат. Не знаю, все-таки определенная какая-то здесь, видимо, закономерность есть, и систематика тоже есть. Причем, я уже как сказал, на полную они не врубали давно. Наверное, месяца сколько? 2 точно. Было более-менее тихо. То есть а когда они прям бьют на полную, то это прям становится слышно вообще. То есть у меня это сразу ассоциацию вызывает с какой-то как будто микроволновкой. То есть не в плане звука, а в плане какого-то ощущения внутреннего. Звук на самом деле мерзкий, такой техногенный, противный, такой забивающий, скажем так, эфир. И ощущения на самом деле от него не самые благостные однозначно. Я уж не знаю, насколько он там сильно на кого влияет. Наверное, действительно на людей
более как бы прокачанных он особо никакого эффекта и не возымеет. Вот. Ну а как на общие массы, ну вот это на самом деле большой вопрос. А у меня какая-то вот ассоциация с этими мачтами такая. Значит, в детстве я много времени проводил в деревне, причем в такой, знаете, глухой, можно сказать, настоящий. Вот. И у меня вот так вот врезался в память один момент. Значит, когда такие бескрайние поля, вот, их там пропахивают, и, значит, по краям вот такие березовые рощицы, допустим, да, и вот гуляешь, и там, значит, на краю поля борозда, и рядом вот эта вот березовая рощица. И вот в этой борозде лежит шестеренка от трактора, ржавая, здоровая, в такой вот луже мазута. И мне вот это всегда вызывало такое неприятие, такое отторжение, вот прям четкое ощущение того, что вот этого здесь быть точно не должно. Что здесь это дисгармония, это лишнее. Вот такой. И здесь вот с этими мачтами, условно, вообще с этими приборами, вот даже, наверное, еще более отвратное вызывает внутреннее ощущение. Вся вот эта вот вся эта история в целом, назовем ее так. Вот. Так что вот так вот. Просто вчера вот прям мастер про это тоже касался в своем разговоре этого момента. И вот после этого сразу ухожу и, собственно, слышу прекрасный гул. Думаю, надо вот как раз тоже проговорить момент. Всего доброго, друзья.